седыми стали ветераны, и 45-я весна до ныне лечит ваши раны. Вы отстояли мир в боях с врагом жестоким и коварным, и навсегда в людских сердцах ваш подвиг будет легендарным. И сколько весен не пройдет, одну мы будем помнить свято, весну, которую народ великой сделал в 45-м. Спать могли спокойно, танцевать и петь могли, чтобы солнце улыбалось, в окна светлых отлазалось, и сияло над землей, людям всем и нам с тобой. Победа пришла в 45-м году. Я вырасту, детям своим расскажу, как прадеды их защищали страну. Это мой прадедука, он воевал на войне. Я ему очень горжусь. Это мой двоюродный прадедушка. Его зовут деда Валера, он участвовал в войне. Я хочу вам рассказать стихотворение. Майский праздник, День Победы, отмечает вся страна. Надевают носы деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И подумчиво с порога вслед к бабушке глядя. Никто не забыт и ничто не забыто. Горящая надпись на гробе гранита. Под ликшими листьями ветер играет, холодным снегом венки заметает, и снова огнем у подножья гвоздика. Никто не забыт, и ничто не забыто. Ты ходила на берег Катюша, на высокой, на берег крутой.